Хади Плиева каждое утро приводит старшую дочь в детский сад «Колокольчик». Для нее, как и для многих мам, желающих выйти на работу, новое дошкольное учреждение стало настоящим подарком. В селе ранее функционировал только один садик, где не было свободных мест. Поэтому маленькая Хадиджа познавала мир дома. Не балуйся и слушай воспитательницу, хорошо? Все, бегом, какая дочь? Расскажите, раньше были у вас такие условия, что вы можете сейчас? Нет, конечно. И мне не жалко оставлять ребенка в таких условиях. Я, наоборот, очень рада. Я со спокойной совестью могу пойти на работу и вообще не беспокоиться о том, что мой ребенок, что с моим ребенком что-то может случиться. Большая радость для меня и, я думаю, для всех жителей республики, что с каждым годом в нашей республике открываются такие замечательные дошкольные учреждения. Замечательным, как отмечают родители учреждений, и условия соответствующие. Детский сад открыли в 2018 году по федеральной целевой программе «Жилище». Для того, чтобы дети получили качественное дошкольное образование, здесь, в детском саду, предусмотрены все условия. Специально оборудованные предметные кабинеты. Помимо прочего, функционирует большой актовый зал. И вот такой современный спортивный зал с квалифицированным преподавателем. Медпункт, пищеблок, просторные кабинеты для сна, стенды детского сада раскрашены в ярких цветах с изображениями персонажей из мультфильмов. Именно такая задача и поставлена руководством региона, чтобы каждый ребенок республики чувствовал себя как в сказке и получил должное дошкольное образование. Такие сады вот в последнее время, за последние вот эти 2 года открылось очень много детских дошкольных учреждений, школ. Мы видим, какие они красивые, какие они удобные. Такого уюта и комфорта, обеспеченного нашим детям, мне кажется, соседи могут только позавидовать. Наш сад рассчитан на 250 посадочных мест, значит, 10 групп, из них 2 раннего дошкольного возраста, от 2 до 3 лет. И дальше уже идут по возрастам. Самое главное, здесь дети могут развивать свои творческие навыки. К примеру, в кабинете хореографии обучают национальным танцам, и пусть движения немного неуверенные. Обучая детей также основам безопасности и жизнедеятельности, правилам дорожного движения, общения с незнакомыми людьми. А самое главное, маленьких учат и английскому языку. Сегодня у нас проходило занятие о безопасности на тему, мы учили детей, по каким номерам и при каких обстоятельствах нужно звонить. Например, если что-то случилось, если кто-то заболел, нужно звонить на номер 03. И детям это занятие очень понравилось, они с удовольствием занимались, с удовольствием выучили. Словом, удовольствие от занятий – вот главная цель воспитателей. Детям нравится проводить здесь время во многом благодаря программе, которая очень насыщена и интересна. Подружки Хадижа, Рахиля и Марем точно уверены, что станут врачами, ведь белые халаты у них уже есть. Я доктор, медсестра. Вам нравится здесь в садике? Да. А чему вас учат? Расскажите. Мы играем, нас кушаем, мы еще занимаемся, лепим, рисуем, закрашиваем красками. Я люблю этот садик. А что тебе здесь нравится? Игрушки, учителя, друзья. А как зовут твоих друзей? Идрис, Сулман, Мансур, Хадиса. Пожалуй, больше детей рады родители. Для них детский сад стал настоящим спасением. Ведь пока любимое чадо здесь, появляется больше свободного времени. Как мама я довольна, конечно. Мы живем в Ингушетии уже 3-й год, у меня муж военный. Вот, и именно вот в этом микрорайоне мы живем около 2 лет. Уже 2-й год мы в садик ходим сюда с самого открытия. Вот, садик у нас молодой, скажем так, яркий, насыщенный. Мы этому довольны с мужем. Мне нравится, как оформлены стены, как воспитатели относятся к нашим детям. То есть мне очень все нравится. Воспитатели у нас молодые, но, скажу так, подготовленные. Вы, наверное, помните, что как у нас в Ингушетии 10 лет назад абсолютно мало было садиков, некуда было детей устроить. А сейчас, по сравнению с тем, что раньше было, строится много новых садиков, открываются школы. В общем, я считаю, что очень даже благополучно для нашей
в Ингушетии. Ну а в ближайшие годы в Ингушетии намечено еще ряд открытий дошкольных учреждений. Лида Сычуева, Адам Далаков. Новости 24.